Всем привет, друзья мои и гости канала. С вами я, Олька. И сегодня у меня Sky Smile, да? Правильно. Беговые лыжи Smile. Ну, не знаю, как там будет правильно, пофигу. Может, я вообще неправильно сказала. Вот. Я подготовила свои лыжи сегодня. Смазала их мазью для скольжения от 0 до минус 6. И они у меня очень скользкие. А теперь я думаю, вот для чего нужны мази сдерживания. Я сейчас уже один раз упала на небольшом подъеме и очень сильная отдача назад. Надо где-то, наверное, посередине еще мазать мазью. Делала я это очень хорошим домашним женским способом. Натерла воском, расплавила воск феном и растерла уже синтетической специальной такой щеточкой. Не щеточкой, а губочкой, не губочкой. Ну, в общем, пробочкой. Во. Теперь скольжу только так. И вперед, и назад. Не могу даже Ирку догнать. Вот. Двигаюсь тут. Ехать-то скользко, все хорошо. Но назад тоже, я уже грохнулась. Лыжня есть, люди катают. Вообще все довольно-таки классно. Будем восстанавливать свое здоровье, пошатнувшееся спортивной подготовкой и на лыжах. Может быть, даже потом и на велосипеде. Посмотрим. Вот так вот двигаю. Там у нас Ира. Вот так. Что такое? Ой. А тут у нас лыжня. А здесь прекрасный, красивый зимний Волхов. Снежок идет небольшой. Я говорю не громко, да, Ир? Да, не громко. Вот, будем смотреть, как записывать так. Если я не ору, как резаная. Ира идет у нас по верхотуре. А там вот неудобный горбик, я его помню. Будем смотреть, как она его преодолеет. Я там упала. Я бы, наверное, вставала. Не, рюкзак в снегу. В снегу. Смотрите, какой снежный рюкзак. А я упала в самом начале. Да? Да. Ой. Отлично. А спускаться не буду. Зачем мне это нужно было? Наверх, да? Это не обязательно. Этанола такого никогда не будет. Да? А? Что ты сейчас делаешь у нас? Я сейчас снимаю обзор на горелки. А где можно будет посмотреть? На канале Искра путешествий. То есть ссылочка внизу? Зачем? На мой канал заходите и все, не парьтесь. Искра путешествий пишите, заходите. Дзен, Ютуб. Даже на Рутубе есть 4 подписчика. Заглядывайте. ВКонтакте заходите. И, пожалуйста, да, вот можно кипятить спокойно, да, водичку. Сейчас мы там все выключаем. А, так, все, выключилось. Вот. Пожалуйста.
Как давно я не сидела у костра, не дышала дымом, не грелась у пламени. Это что-то такое первобытное, наполняющее силой. Это просто чудесно. Рассказать что-то из обновок. Пишите, будем снимать. Ну, спасибо всем. Счастья и добра. Тут у нас был костер, вот немножко дымится, а тут мы вот закидаем и затопчем. Все, никаких возгораний. Зимой очень удобно тушить костры. Все, берем свой спортинвентарь и к дому? К дому, слава богу. К дому, слава богу.